Сейчас мы все про тебя узнаем, сейчас разоблачим. Ты ж психолог, тебе что, принятия не хватает? Жизнь без внутреннего критика в каком-то смысле довольно одинокая. Как-то очень грустно это звучит. А в чем он не прав? Ты свой живот видела? Это так ужасно, потому что когда я смотрю на себя в зеркало, я просто ненавижу себя за это. Так и живем. Привет-привет! Всем привет! Это «Колпак свистит», подкаст о ментальном здоровье. Здесь я, Наташа Соболева. И я, Катя Анакой. Здесь мы говорим о том, что у нас под колпаком, что мы думаем, чувствуем и о чем переживаем. Я обычно своим клиентам, Катя, говорю, что мы не можем придумать ничего универсального, чтобы это интересно для всех. В конце концов, мы не воду придумали. Но кажется, что сегодня у нас супер универсальная тема, которая будет интересна всем. Наташ, согласна. Сегодня мы поговорим про самокритику, про теток с пучком и наших внутренних мудаков. В общем-то, у нас свистит, у вас свистит. Ставьте чайник, мы начинаем. Сегодня мы поговорим о том, кто нас гнобит. Причем гнобит не снаружи, а изнутри. Поговорим о наших внутренних критиках. Думаю, у вас, как и у нас, они тоже есть. И поговорим с человеком, который знает об этом много и профессионально, и изнутри. Да, сегодня у нас в гостях психолог, преподаватель и супервизор по ACT и CFT и хозяйка пространства в Москве «Душе полезно» Дарья Сучилина. Даша, привет. Привет, Наташа. Привет, Катя. Очень рада быть здесь. Спасибо, что пригласили. Привет, Даша. Даш, когда готовимся к гостям, я читаю соцсети, читала твой блог, читала от царя Гороха за несколько лет. И я хочу прямо процитировать, если ты не против, один твой пост. И мне кажется, что это прямо в тему сегодняшнюю. Раскрою вам секрет. Несмотря на годы терапии, йоги и практик осознанности, мой внутренний критик необычайно жесток. Я живу с такой стрёмной теткой внутри, которая мне указывает на мое висящее пузо, нелепую прическу или уродские вены на ногах. Не забывает комментировать любые проколы на работе и сует меня в лицо в каждый негативный комментарий от моих студентов, полностью обесценивая положительные. Так и живем. Даш, этот пост был написан 3 года назад. Как сейчас твои дела с теткой? Ох, я даже сейчас вот, когда ты говорила, что ты перечитывала весь мой блог от царя Гороха, у меня прям сразу уже тетка пробудилась и такая: о, сейчас мы все про тебя узнаем, сейчас вот наконец-то разоблачим, что вот за годы-то сколько ты там всего понаписала. Так что тетка жива-здорова, она периодически меня приветствует. Я думаю, что за эти годы мне удалось все-таки выработать какую-то команду поддержки, и ей, в общем, есть кому противостоять, но она со мной жива-здорова. Да, почему я это зачитала? Потому что мне кажется, что это, с одной стороны, мысль очень грустная, а с другой стороны, вот для меня лично и для многих моих клиентов очень освобождающая, что правда наш критик никуда не денется. Нет такого, что есть какие-то особые протерапевтированные, проработанные люди, которых просто никто не гнобит внутри. У всех у нас есть эти голоса. Они могут стать менее жестокими. У них может появиться альтернатива, и чаще будет включаться та самая внутренняя команда поддержки. Но этот критик, да, он никуда не денется, даже если мы много с ним работаем. И для меня эта мысль даже какая-то освобождающая, что это не со мной что-то не так, что это я как-то не так со своим внутренним мудаком работаю. Вот и у Даши тетка есть, и у Наташи кто-то там есть внутри. Кто там у тебя, Наташ? Ох, ты сейчас пока читала, у меня даже слезы на глазах навернулись. И, кстати, эти слезы такие, знаете, про сострадание как раз. Мне прям так захотелось Дашу обнять. Я подумала, что как будто других мне чаще хочется обнять, чем себя. И это же тоже, наверное, влияние какого-то внутреннего критика. И он у меня, на самом деле, я бы сказала, ну так, я его называю нестандартным, потому что было время, когда я шутила, что у моего внутреннего критика есть свой внутренний критик, потому что мой внутренний критик лежит на диване, а тот ему, значит, говорит: что ты ей ничего не говоришь? Иди, скажи, пусть она делает. И я очень долго жила с этой иллюзией, как будто бы у меня вот нет такой самокритики, и все, значит, замечательно. А потом в какой-то момент я как поняла,
И я, знаете, что поняла? Вот он на диване-то лежит, может быть, за какие-то вот глобальные штуки он и правда не критикует и молчит. Но у него в руках, знаете, есть такой пульт, через который он бьет меня током. А у меня такой ошейник на шее, и этот ток через все тело каждый раз за какие-то мелочи. Вроде как бы он мне ничего не говорит, но хреначит меня током просто безбожно каждые 5 минут. И по совершенно абсолютным пустякам, например, вот я Кате рассказывала, Даш, я когда тебе писала про подкаст, я допустила ошибку в сообщении тебе. И это не просто про то, что я ее там заметила, и я себя гноблю за это, да, потому что я написала не опишу про эпизод, а опишу про эпизод, и мне от этого так стрёмно, но суть не в том, что я просто думаю об этом, а в том, что я еще буду 5 лет об этом думать. То есть примерно 5 лет я буду вспоминать, что вот когда-то я писала сообщение Даше, и вот так вот стрёмно ошиблась. И вот эти удары током будут продолжаться бесконечно. Понимаю. Мне кажется, это очень распространенная история, к сожалению. Мне это тоже ужасно свойственно. Долго-долго ходить и продолжать это вспоминать и прокручивать, а как надо было, да что ж такое, неужели нельзя было перепроверить. Я тоже хожу и долго себе припоминаю каждую ошибку. Даш, как ты думаешь, вообще бывают люди, у которых нет этого внутреннего критика? Вы знаете, очень хороший вопрос. Часто на тренингах по CFT тренеры спрашивают, а вам хотелось бы быть в отношениях с человеком, у которого вообще нет внутреннего критика? Люди обычно задумываются такие, Пу-пу-пу. ну что, пожалуй, вряд ли. То есть точно есть люди, которые вообще не сомневаются ни секунды в своей правоте, вообще не задумываются о последствиях своих действий и уверены, что их действия оправданы, их жестокость оправдана, и мы с вами знаем, к чему это приводит. Так что точно есть люди без внутренних критиков, и не могу сказать, что это хорошо. Я думаю, что таким людям в целом легче живется на свете, но критик — это же образование, которое у нас появилось внутри в связи с нашим социальным образом жизни, и критики наши формируются именно в отношениях с другими людьми. Поэтому жизнь без внутреннего критика в каком-то смысле довольно одинокая, я думаю. Ну, кстати, да, но я, если честно, вот не верю, что есть люди без внутреннего критика. Я думаю, что, да, может быть, он у них не такой карающий, да, может быть, там он более требовательный, или, может быть, там настолько выстроенная система защит, что не добирается до уязвимости. Но мне кажется, да, то, что ты говоришь про то, что люди не хотят быть с людьми без внутренних критиков, это не значит, что мы хотим, да, чтобы наших близких посильнее били током. Конечно. Это скорее про то, что близость мы устанавливаем через уязвимость. И если человек способен быть чувствительным к тому, что у него внутри происходит, это значит, что он способен на близость. Поэтому я бы здесь сказала, да, что вот это, да, не внутренний критик делает нас ближе, да, а вот скорее вот эта чувствительность. Может быть, там, правда, настолько лютый критик, что он просто даже не осознается вовсе, или люди просто никогда в жизни никому не расскажут про такого настолько жестокого и страшного критика. И мы видим человека уверенного, который в себе не сомневается, никогда о себе ничего плохого не говорит, а может быть, внутри темнеет та пропасть, в которую он заглядывает, смотря на себя в зеркало. Тут себя немного узнаю, да, что вот этот мой момент, когда я... Причем я очень часто утверждала, что у меня нет этого внутреннего критика. Он у меня очень сильно был сопряжен, как мне кажется, с вот этим, ну, либо избеганием соприкосновения с этим, да, либо оттормаживанием каким-то, либо просто я делала вид, что его нет. Но еще мне кажется, это очень... на мой взгляд, как будто бы сопряжено с эмпатией. Ну, так скажем, чем меньше, что ли, эмпатии. Вот я по себе точно могу сказать, что там 5 лет назад у меня было сильно меньше эмпатии и к людям, и, соответственно, к себе тоже. И поэтому в какие-то моменты я, может быть, даже как-то поступала, и вот ничего мне, там, внутренний критик ничего мне не говорил, помалкивал, сидел. И я вот как раз была той самой уверенной, что... Там, я права, я прав, я 1000 раз прав. В общем, как-то у меня это с эмпатией очень сильно связано. С эмпатией к людям и к себе в том числе. Мне кажется, это имеет смысл. В CFT тоже есть такое предположение, что наша критика рождается из того, какие в нашей системе воспоминаний есть воспоминания о том, какие эмоции
мы вызываем в других людях. В моей системе воспоминаний есть много таких сцен, где я в другом человеке вызываю отвержение, отвращение, пренебрежение, недовольство, злость. И чтобы понять, что я в другом человеке вызываю какие-то неприятные переживания, это же тоже требует эмпатии, да, почувствовать, что я в другом человеке что-то плохое вызываю. Может быть, если я не чувствую других людей, не замечаю, что я вызываю в других людях, то и меньше вероятность того, что в моей системе воспоминаний будет много таких вот эпизодов, когда я другим людям не нравлюсь, я непривлекательный социальный объект, да, не заслуживаю любви. Если у меня низкий уровень эмпатии, то с большей вероятностью я буду думать, что, наверное, у всех все хорошо, и ладно, и поехали дальше. Как-то очень грустно это звучит. Ты знаешь, я не могу сказать, что это грустно, потому что я искренне убеждена, что так людям, правда, живется легче на свете. Я очень часто хотела бы что-нибудь развидеть, расчувствовать, больше этого не замечать. Как классно живется на свете, когда ты не читаешь новости и не знаешь, что в мире происходит. Но, с другой стороны, это такой ценностный выбор. Знать, быть в курсе, чувствовать боль, открываться всему этому неприятному и ужасающему и в других людях, и в новостях, и в себе. Это трудно. За что чаще всего вас гнобят? Какие у них чаще всего какие-то мотивы? Ох, я сейчас начинаю перебирать все те мотивы, за которые меня гнобит критика, думаю, за какой интересно чаще. Я сейчас вспомнила этот мем, где Спанч Боб с этим разворачивается. Да-да-да. Вот точно, да, так и есть. Какие-то разные, в общем, периоды, наверное, жизни бывали. Например, у меня был период жизни, когда я очень долго была одна без отношений, без близости, и у меня есть, мне кажется, какие-то штуки, связанные с нарушением образа тела. Не могу сказать, что это прям какая-то серьезная патология, но мне свойственно разглядывать свое тело в зеркало там недовольным взором и так далее. И вот этот период, когда я очень долго была одна, и меня фактически никто, кроме меня, не видел голой долго-долго, это был период, когда я очень жестоко гнобила свое тело. Когда я ходила на тренировки, я каждый раз надевала что-то с длинными рукавами, длинные брюки, чтобы никто, не дай бог, не увидел, какая я отвратительная. И это было стойкое ощущение. Очевидно, что я отвратительная. Тут как бы даже сомнений нет. Конечно, мне нельзя выходить на улицу без макияжа. Конечно, все люди только и делают, что смотрят на то, как у меня там волосы не причесанные, не уложенные. Я вот сейчас сижу, и я вижу, что у меня там вот с этой стороны торчат вот сюда волосики не уложенные. Фу. Так что про тело меня мой критик гнобит регулярно. И это, конечно, не может не создавать трудностей в отношениях в том числе. Но я вот заметила по собственному опыту, что это, правда, не лечится самосостраданием, к сожалению. В моем случае я очень люблю с клиентами, клиентками в основном работать с нарушениями образа тела, и есть способы развивать другой взгляд, более поддерживающий, более заботливый, но мне кажется, здесь есть какая-то глубинная штука про то, что нужен взгляд другого. Не обязательно мужчины, не обязательно романтического партнера, но нужен взгляд другого. То есть, например, это может быть фотосессия, которая будет невероятно целебный, но это будет фотограф, который объективом увидел, да, и показал: смотри, как я на тебя смотрю, смотри, какую красивую тебя я вижу, да, и это важно для, мне кажется, исцеления такой внутренней критики. Сейчас как-то это поменялось, сейчас другой период, и сейчас меня, конечно, критик гнобит за то, что я там нелепо занимаюсь профессиональными делами, берусь за то, что мне не по силам, уже за какие-то такие профессиональные вещи меня критик гнобит. Ну и, конечно, материнство — это поле непаханное, критик всегда найдет за что придраться. У тебя сын не ходит к репетитору по математике, а вот в четверти тройку получил. Что ж ты за мать такая? Собралась на ретрит 3-дневный, ишь ты. А сын чего твой будет делать? Думаешь, он без тебя вырастет, что ли? Он будет вспоминать потом у психотерапевта. Вот, моя мама часто уезжала без меня куда-нибудь. Так что критик меня за материнство гнобит регулярно. Даша, у тебя прямо твоя тетка, которая тебя гнобит, да, прям сестра моего критика. Да, особенно про тело. Ты знаешь, с телом я поняла, я не знаю, насколько можно прыгнуть выше головы. Мне кажется, я вышла в ноль. В плане того, что вот с телом у меня тоже очень много
придирок к своему телу и претензий. И даже, да, здесь очень трудно этому критику не верить, потому что периодически, а в чем он не прав? Ты свой живот видела? В чем он не прав? Вот. Но, кажется, у меня мне пока зашла концепция боди-нейтральности, и вот как выйти в какое-то еще более сострадательное, настолько я пока не преисполнилась. Пока я вышла в ноль, дошла до того, что я такая, да, мне не нравится это, мне все равно это не нравится, но я все равно тело, тебе благодарна, буду о тебе заботиться. Вот. Хоть мне и не всегда нравится на тебя смотреть. У меня был потрясающий опыт с этим связанный. Может быть, кто-то, кто послушает этот подкаст, захочет тоже на такое когда-нибудь пойти. Есть такая британская наша с вами коллега Николь Шнекенберг. Может быть, кто-нибудь слышал такое имя. У нее есть чудесное «Мнимые тела. Подлинные сущности». И это вообще моя любимая книга про нарушение образа тела. Мне кажется, настольная книжка всех, кто работает с РПП и дисморфофобией. Николь приезжала в Москву. Я работала у нее переводчицей на ее обучающем семинаре. Это много лет назад уже было. И так вышло, что все парные упражнения мы с ней делали в паре. То есть, когда все остальные по-русски делали друг с другом какие-то упражнения, где вот кто-то в роли терапевта, кто-то в роли клиента, а мы с Николь вдвоем делали эти парные упражнения. И мы с тех пор с ней прям очень подружились и созваниваемся периодически в Зуме, и списываемся, поздравляем друг друга с праздниками. Вот. И тогда было очень трогательное упражнение, когда двое в паре, и один участник, я в частности, писала письмо своему животу. Дорогой живот, и высказала все, что мне в нем не нравится, но при этом постаралась... Задание заключалось в том, чтобы в это письмо включить какую-то и благодарность. Там, дорогой живот, ты висишь, потому что я родила ребенка, который весил 4580, и уже никуда не денешься, скорее всего. Спасибо большое, дорогие растяжечки, что вы у меня есть и напоминаете мне о том, что я мама. Там, живот мой дорогой, ты мой источник силы, ты всегда такой крепкий, и я знаю, что вот ты к тебе ладошки поднесешь, ты теплый всегда. В общем, надо было такое письмо животу своему написать. А Николь от имени моего живота мне ответ написала. И это было такое задание парное. Дорогая Даша, я твой живот. Спасибо, что ты обо мне так тепло пишешь. И у меня до сих пор хранится письмо, которое мне Николь Шнекенберг написала от имени моего живота. Я напишу своему. Я напишу. Но это, видишь, тоже здесь про такое социальное взаимодействие тоже есть, да, что есть кто-то другой, кто мне напишет ответ, и я его прочитаю, и в этом тоже такая практика сострадания очень мощная. Так что, может быть, найдется кто-то, кто... Я могу тебе дописать ответ от имени твоего живота, если хочешь. Я тебе пришлю. Да, давай. Я тебе пришлю благодарственное письмо, потому что у меня к животу вопросики есть. Знаете, я вас слушаю, и вот снова и снова про этого моего типа молчащего внутреннего критика. Я очень много лет жила с убеждением, что у меня вообще нет никаких претензий к моему телу. Я вообще прям все хорошо с моим телом. А последние, наверное, полгода, наверное, чуть побольше, но вот в последние полгода я стала сильно прям осознавать это и понимать, что у меня вообще-то тоже есть очень много критики к своему телу, но просто она связана с другим. У меня есть, не знаю, я бы, наверное, назвала даже это селф-хармом неким таким, да, я там раздираю всякие болячки у себя, вот. Это, я думаю, что одно из проявлений моего СДВГ, но мне прям очень тяжело с этим. И как только наступает лето, и я понимаю, что надо пойти купаться, надо надеть какую-то майку, мне становится очень больно, мне становится ужасно. И причем каждый раз я чморю себя за то, что я это делаю, я все равно продолжаю это делать. И это так ужасно, потому что когда я смотрю на себя в зеркало, я просто ненавижу себя за это. Наташа, очень тебя обнимаю. У меня тоже ноги все расчесанные, руки расчесаны. Вот сейчас не видно, наверное, вам качество видео не позволяет, а я всегда себя расчесываю и тоже хожу вся расчесанная. И мне это, наверное, скорее не от СДВГ, от каких-то моих обсессивно-компульсивных идет вещей, но содрать корочку. Это же... Да. Так что обнимаю, очень понимаю. Ох, вот такой внутренний критик, который вроде как молчит, а нет. Наташ, мне так захотелось тебе вообще по спинке погладить и сказать, что все, да.
Все так, потому что, издирать больно, а потом еще тебя добивают тем, что ты это делала. А у меня еще есть такой шах и мат, потому что над моим критиком, который критикует меня про внешность тела, есть еще один, который критикует критика за то, что меня это волнует. Типа, как так? Да, если я, например, думаю, нет, а какие, может быть, какие-то аппаратные процедуры, что можно с животом-то сделать, что можно сделать? И я это ищу, а потом слышу, такие мыслишки. Тебе не стыдно? Тебе что, принятия не хватает? Ты что, над принятием не поработала? Такой шах и мат, да, что сначала... Ты ж психолог. Да, ты ж психолог, да. Тебе что, принятия не хватает? Тебе что, там не хватает? Есть бодинейтральность, есть, заботься о себе. Почему ты, так в это включаешься? В общем, такая многоходовочка. Да, или, например, мне правда стыдно бывает за то, что я хочу похудеть. То есть сначала критик меня гнобит за вес после беременности и родов, который пока никуда не делся. И следующий критик за то, что меня это волнует, и что я хотела бы этого меньше. В общем, сложно быть психологом. Да, мне кажется, у психологов есть такой левел-ап в этом смысле, что у нас всегда есть аргумент, против которого не попрёшь. Я же знаю все техники, я же книжки читала, у меня же личная терапия за спиной. И можно подумать, что оно что-то с этим делает. Я понимаю, что наверное, у многих людей есть какие-то свои такие многоходовочки, такой левел-ап, связанный с их другими какими-то профессиями или идентичностями, которые тоже им осложняют жизнь. И мне кажется, что это хорошая иллюстрация того, почему тетки наши и все остальные наши критики все еще живы-здоровы. Но нет из них выхода. Каждый новый виток становится еще одним поводом для критики. И это то, к чему я пока прихожу к какому выводу на собственном опыте, но мне кажется, это тот вывод, к которому мои клиенты тоже часто приходят, и это приносит тоже некоторое такое парадоксальное облегчение, что критик всегда найдет к чему придраться. Критик никогда не будет доволен. Я буду делать супер много, он будет недоволен тем, что я делаю слишком много и не отдыхаю. Я делаю слишком мало, он будет недоволен тем, что я делаю слишком мало и не достигаю успехов. То есть, что бы я ни делала, критик все равно будет недоволен. Тогда какой смысл вообще пытаться его искоренять или пытаться его удовлетворять? Он все равно будет недоволен. 100%. Я не психолог, моя профессия связана с продажами, казалось бы, но сколько раз я себя чморю за то, что как я, не знаю, сделала анонс. Я всегда говорю, что со стороны может казаться, что мне так легко продавать, я такая вся порхаю, но это фигня все полная, потому что все эти стыд, страх отвержения и все это что никто не полайкает и никто не купит, это и со мной тоже навсегда, как бы мне не хотелось. И каждый раз, выкладывая какой-то анонс, я все так же переживаю, ругаю себя, что я не так написала, не так сделала, значит, люди не так отреагируют, сейчас придут камнями меня закидают. И все это я постоянно проживаю. То есть я тут согласна с тобой, что какая бы ни была профессия, все равно найдет он за что нас поругать, за что почморить, к сожалению. Я хотела про специфику своего внутреннего критика сказать. Снова я так называю. Специфика моего внутреннего критика, эти ударом током, что он меня ругает за какие-то мелочи. И чем больше я об этом думаю, тем больше я понимаю, что они связаны очень сильно, прям сопряжены с проявленностью какой-то. То есть, когда я громко посмеялась, и кто-то как-то там испугался. У меня муж... Я прям... Мне всегда это очень тяжело дается, потому что мои какие-нибудь восторженные удивления или громкий смех его очень сильно пугают. И он постоянно мне... не постоянно, но часто мне говорит, я не могу понять, ты испугалась или ты обрадовалась, и вообще, что с тобой происходит. И я, конечно, за это тоже себя ругаю, что я где-то там слишком яркая, где-то слишком громко сказала, где-то там, может быть, себя как-то проявила. И это
все тоже открытие, наверное, там, последних 2 лет, что для меня это про тему идентичности, очень сильно с ней связаны, да, потому что я вот в себе открыла там идентичность художника, такого творческого человека, то, что я очень много лет игнорировала, да, и делала вид, что этого не существует. И с приходом этой идентичности ко мне я стала по-другому одеваться, я стала по-другому чуть выглядеть. И вот одна из моих любимых историй про то, что я всю жизнь мне нравились кольца, но я их очень много не носила, долго не носила, потому что у меня в голове вшит голос такой вот этого критика. На самом деле это голос моего брата, который говорит, что количество колец на руках у женщины обратно пропорционально количеству мозгов у этой женщины. И я прям помню каждый раз, как я вот это все, конечно, проговаривала у себя в голове. Вот. Но сейчас я хожу, у меня по 13 колец, я прекрасно себя чувствую. Вот. Но все равно периодически я об этом вспоминаю, что даже вот какое-то такое яркое проявление самобытности и какой-то вот себя настоящей, да, что я постоянно на подкорочке держу, что для кого-то это может быть чем-то странным, да, что кто-то меня обязательно за это уколет, скажет, что я какая-то странная, не от мира сего. Вот. И как-то вот последние пару лет я начала принимать, что я, правда, не от мира сего. И что вы мне сделаете? Я в другом городе. Столько всего намешано в этом всем в наших головах, да, в нашем вот этом Франкенштейне критики, да, который вобрал в себя и какие-то социальные штуки, которые мы слышали. Потому что у меня, например, про внешность есть такая штука, что мой критик говорил, что так, поверхностно слишком уж сильно в это погружаться. А сейчас, божечки, мне так интересно все эти помады. Это вот моя спонтанность и игра. Только в прошлом году я себе вообще позволила этим на полную катушку интересоваться, купить себе духов, баночек, втирать в себя это, просто смотреть на эти оттенки, как это все. И мне стало это очень приятно и интересно. Но критик все равно, что какие-то, как будто бы это какой-то слишком поверхностный интерес, этого что-то недостойное. Но, да, вот как Даша и сказала, критиков наших мы не удовлетворим, поэтому вот мне нравится метафора либо бабок на лавке, да, которые мы проходим мимо них, а они нам: проститутка, вырядилась. Да, но мы же можем идти по своим делам, правда? В наших широких штанах или коротких юбках, в чем бы мы ни шли. Накрашенные или без макияжа, или, не знаю, с кучей глиттера на лице, с чем угодно. Мне сейчас подумалось про еще одну такую невидимую тему, невидимый повод для внутреннего критика, чтобы придраться. Это, наверное, пока что не очень распространенная история, но я надеюсь, что кто-нибудь из слушателей поймет, о чем я. Я когда слушаю про баночки и глиттер, я каждый раз думаю: вот мне, может быть, бы тоже бы хотелось, но я же не могу себе этого позволить, потому что это же пластик. И это отдельная большая история про экологическую самокритику, и это один из факторов, который очень усиливает экотревожность. Ой-ой-ой, я делаю недостаточно, я делаю мало, или «О нет, я сегодня снова купила готовую еду в одноразовой упаковке», или «О нет, что же делать, у меня целый шкаф одежды, я чрезмерно потребляю». И такой уровень самокритики, как правило, присущ людям, которые уже и так много делают, которые уже и так в теме и делают уже столько. Мы проводим в проекте «Зеленая психология» климатические кафе, такие встречи. Мы их стали называть «Круг экоподдержки», потому что кафе оказался не очень очевидный термин. В общем, это разговорные встречи, поддерживающие, где просто люди высказываются и делятся накопившимися переживаниями. Я помню, как приходят люди, которые, например, уже сделали просто все по списку экопривычек. Они уже веганы несколько лет, они уже не ездят на личных автомобилях, только на велосипеде, общественном транспорте. Они ходят в магазин со своей авоськой, они никогда не берут кофе с собой в одноразовых стаканчиках. То есть вообще весь список. Там покупают одежду только в секонд-хендах. Конечно же, никакой косметики и баночек, как бы о чем речь. Вот. И они приходят с лютой самокритикой, что я убиваю планету. Я делаю недостаточно, мой след все равно слишком большой в загрязнении окружающей среды.
И это то, что очень сильно усугубляет качество жизни. Я, например, сейчас, когда открыла свое пространство в Москве, оно для меня не очень удобно расположено. На общественном транспорте, если мне ехать, мне это занимает 45 минут, а на машине 15. И я каждый раз, когда сажусь и еду на машине, такая, вот, опять тут, значит, пыхтишь своим углекислым газом. Вот такая ты лицемерка, ведешь лекции, значит, по экологии, а сама на машине ездишь. Ага, лень, 45 минут на метро проехаться, как всем нормальным людям. И это тоже отдельная статья самокритики, поэтому каждый раз, когда я покупаю новый кремик, я думаю, дорогой кремик, я тебя израсходую до последней капли, я разрежу тюбик, честно тебя помою, но мне очень хочется новый кремик. Так что это тоже отдельный повод для самокритики, к сожалению. Мы учимся с нашими экоактивистами, которые ходят к нам на группы, искать какой-то баланс между все-таки действительно устойчивым экологичным образом жизни и какой-то самокритикой, как позволять себе какие-то неэкологичные действия в меру. Меня здесь очень успокаивает мысль, что понятие экологического следа, индивидуального углеродного следа, который принято высчитывать, да, сколько там вы потребляете вещей, сколько вы едите мяса, сколько вы там ездите на личных автомобилях, у каждого человека есть вот такой личный углеродный след, сколько вы летаете на самолетах и так далее, что это понятие индивидуального углеродного следа было выработано, изобретено это понятие корпорациями, которые очень хотели с себя ответственность перенести на потребителей. На индивидуальных, мы тут ни при чём. Да. Это ничего страшного, что мы производим 10 миллиардов, там не знаю сколько пластиковых бутылок в секунду. Это не наша ответственность, ваша задача снижать свой углеродный след. Так что это такая тоже уловка жадных корпораций, которые пытаются перенести ответственность на индивидуальных потребителей. Я дальше слушаю, у меня есть история постыдная, вот, кстати, за которую я себя гноблю на протяжении уже какого-то времени, она связана с Дашей и экологией. Ты не представляешь, сколько людей чувствуют себя виноватыми в моем присутствии. Ну, мой сейчас внутренний критик такой: Наташа, а ты не думаешь об экологии? Но есть история, в которой прям очень много стыда. Я прям серьезно себя очень за это гноблю. Я даже как-то пару раз набирала тебе сообщение об этом, но так и не дописала его. Я, в общем, решила Даше подарить картину. И там была такая история, что я должна была ее в Москве вручить, но картина повредилась по дороге, и в итоге, когда я вернулась в Алматы, я решила даже другую картину отправить, вообще там, ну, в общем, не суть. И вот когда я отправляла Даше картину, а ее нужно упаковать в, как это называется, в слюду, в пленку, потому что у меня была история, когда дождь промочил картину, и картина чуть-чуть поплыла. И я, значит, заворачиваю в эту слюду, такая, в пупырку, ну, в общем-то, как обычно я ее упаковываю, я ее так и упаковала. Я иду, значит, в СДЭК отправлять эту картину, и просто безбожно себя гноблю, потому что я представляю Дашино лицо, когда она открывает эту картину, а там просто тонна пластика, и Даша такая: Наташа, что за отношение к планете? Почему ты так безответственна? Что за хрень? Очень похоже на то, как я обычно с людьми общаюсь, правда? Ну вот, по крайней мере, очень-очень стыдно. Да, ты знаешь, я думаю, что я превратилась во внутренних критиков во многих, к сожалению, головах людей, в частности, по вопросам экологии, когда люди ко мне приходят домой, не с виноватыми глазами спрашивают, а в какой контейнер это надо выбрасывать, или ой-ой-ой, я там, извини, я вот это вот там неправильно сделала. Но я тоже живой человек, я тоже получаю товары доставкой в этих всех пупырках и пленках, и они у меня копятся и копятся, я их сдаю, но как бы я тоже это все делаю, и пока не могу себя перебороть. Так что если бы эта пупырка и пленка до меня бы дошли, они бы просто ушли на раздельную акцию, районную акцию раздельного сбора. Так что это не беда. Но я замечаю, что это действительно превращается в какую-то проблему в отношениях с людьми. Иногда скорее шуточную, но все-таки я знаю, что мой голос часто ругает людей в их головах за то, что они там не разделяют мусор или чего-то там не делают экологичного в своей жизни. Так что есть обратная сторона у экопросвещения. Еще хотела поговорить с вами. Ну, Наташа уже начинала эту тему, но мне хочется ее развить про критику в работе, про критику, связанную с профессиональным. Это мы когда всегда. Это мы когда всегда. Где на вас это налетает? На меня она налетает
постоянно. Что бы я ни писала, что бы я ни делала, куда бы я ни ходила, моя тетка очень тщательно следит за каждым моим шагом и словом. Когда у меня в посте опечатка какая-нибудь, о, ужас, особенно если не я это заметила, а кто-то заметил и мне написал. Ух! Я себя гноблю в супервизии за то, что я недостаточно эффективный супервизор. Я, наверное, недостаточно даю своим супервизантам, чтобы они профессионально развивались. Я гноблю себя как преподаватель, что я, может быть, скучно рассказываю, или я, может быть, плохо распределяю время. Ой-ой-ой, мы задержались на 3 минуты, я всех подвела, сейчас всем будет неудобно. Все будут потом писать в негативных отзывах, что она плохо контролирует время занятий. Я себя гноблю в новом бизнесе, который я открыла, и это просто, знаете, разверзлась адская пучина самокритики на каждом шагу. Я плохо считаю деньги, я плохо организую пространство, я плохо веду записи, я плохо общаюсь с клиентами. Сегодня вот мне написали про заявку на бронирование моего пространства, и там клиентка хотела забронировать помещение по 1,5 часа промежутки, и между ними полчаса свободных. Я ей пишу, давайте вы оплатите все это время целиком, потому что я эти полчаса никак не могу использовать, как бы это пропадающее время. Вот, и она отказалась и ушла в другое место бронировать, где ей разрешили забронировать так, как ей удобнее и дешевле. Ух, моя тетка разошлась в этот момент, такая, вот, ты просила подтверждение, что ты плохой бизнесмен? Вот, пожалуйста, смотри. От тебя все так будут уходить. У тебя ничего не получится. А если бы ты сказала, она, наверное, а где твоя ассертивность? Конечно, если бы я согласилась. С какой стати? Да, с какой стати кто так дела ведет? Именно. Я каждый раз, когда делаю какую-нибудь скидку кому-нибудь, эта тетка говорит, вот так разбазариваешь тут, растрачиваешь транжира, по всем тут раздаешь, значит. И я сейчас поняла, что вот сейчас я когда изображаю этот голос, что-то такое делаю, это точно голос моей бабушки, потому что она вот мастак, конечно, на эти вещи. У меня был тяжелый процесс судебный по алиментам, и я в итоге, наверное, не буду рассказывать целиком эту историю, но, короче, я отозвала свое заявление, и папа моего ребенка теперь официально по документам мне ничего не должен. И я много чего от людей по этому поводу слышала. Кто-то говорит, Даша, ты добрая душа, а кто-то говорит, господи, ну как ты так вообще смогла? Бабушка моя, знаете, что сказала? Вот женщины умеют деньги из мужиков выбивать. Не то, что ты, раззява, ни копейки не получила. Моя бабушка мне это сказала прямым текстом. Вот, так что вот когда-то я разревелась при бабушке, потому что у меня был ремонт дома на кухне. Я вот ремонт — это самое ужасное на свете, что может быть. Я не переношу совершенно никаких ремонтов. Меня достал этот ремонт, там все, что могло пойти не так, все пошло не так. И я в какой-то момент уже там спустя 2 месяца этого ремонта приехала на дачу, где вся моя семья была в этот момент. Приехала, просто свалилась на диван и разревелась. И бабушка моя такая: вот нытик вырос, только и умеет, что реветь. Ух! Я в этот момент ушла к себе в комнату, улеглась, заперлась от всех, стала плакать. Мой сын пришел ко мне в комнату, молча взял плюшевого котика и лапкой плюшевого котика вытирал мне слезки. Эмпаты вы как? Да. Но, Даш, ты, конечно, идеальная гостья для того, чтобы это поговорить, да, потому что ты, с одной стороны, открыто презентуешь, да, вот этого критика, да, своего. И это так показывает, насколько наши критики вообще могут быть, насколько они ненасытные, насколько, правда, там, невозможно. Они с нами куда ни иди. Но мне хочется еще поговорить сейчас про то, что мы можем с этим делать. Да, вот как мы выяснили, избавиться мы от этого не можем. И никто из нас от критика не избавился, и цели такой, наверное, не стоит. Это какая-то утопия. И более того, да, как, Даш, мне понравился ответ. Я тоже сейчас, когда ты рассказала про вот этот вопрос, хотели бы вы быть человеком, у которого нет внутреннего критика? Нет, не хотели бы. Да, не хотели бы, потому что как будто бы, да, это про какую-то, нечуткость, может быть, да, человек, который в каких-то доспехах, да, к которому невозможно прикоснуться. Но мне очень хочется поговорить вообще, что вы делаете, потому что вот если бы я выбирала вообще всего лишь один навык, который я бы взяла, если бы можно было взять только что-то одно, несмотря на свой СДВГ и как мне помогают навыки планирования, несмотря ни на что, я бы взяла навык самосострадания. И у меня и на личном примере, и то, что говорят клиенты, и более глобальные исследования, есть глубокое убеждение, что вот это именно навык, который мы можем в себе взрастить, и он действительно взращивается. И вот на моем опыте я, конечно, гораздо
гораздо к себе как-то добрее, милосерднее, чем раньше. Вот мне интересно, как у вас это, да, что вы делаете для себя, чтобы себя поддержать вместе со своими суровыми тетками? Мне точно помогают другие люди. С одной стороны, самосострадание, да, это супер навык. Сейчас про него тоже расскажу, но все-таки мне кажется, шаг номер один — это живые другие люди. Я в глазах другого могу быть привлекательным социальным объектом. И без этого самосострадание все равно не будет работать. Мне очень близка позиция Дэниела Сигела, известного детского психиатра, нейробиолога. Он говорит, что саморегуляция — это сферический конь в вакууме. Не бывает такого. Мы социальные существа. Если мы живем в состоянии социальной изоляции, то мы сами себя при всем желании до конца не отрегулируем. Да, мы можем там поддерживать какую-то иллюзию существования, но нам нужны другие люди. Поэтому крепкие доверительные отношения. И я понимаю, что у меня в жизни, например, дружба значит больше и дает мне больше, чем романтические отношения, например. Я понимаю, что я через друзей могу исцеляться. В смысле, мою тетку мои друзья лучше гасят, чем, например, романтический партнер. Вот, поэтому дружба. Ну, семья здесь хуже работает, потому что из семьи как раз эта тетка родом и оттуда все, поэтому не очень. Хотя, когда мне было типа 34, наверное, 33, мой папа впервые мне вслух сказал: «Я тобой горжусь», и это было такое прям горячей волной меня обдало. Вот. Но все-таки семья в меньшей степени, вот дружба, пожалуй, это то, что меня лучше всего исцеляет. Так что на первом месте люди, на втором месте, конечно, самосострадание, но из всех техник, которые я для себя делала, пробовала, мне больше всего нравится сострадательный другой. У меня внутри прям целая команда поддержки живет на разные случаи жизни. У меня есть для нежного сострадания мой пес, которого уже давно нет в живых, но я каждый раз вспоминаю, как он у меня сидит на коленках. Это был West Highland White Terrier, если кто-то знает такую породу. Он белый, пушистый, такой прям... Небольшого размера. Небольшого размера, да. Ну, такой он не совсем крошечный, как чихуахуа, он все-таки собака-собака. С квадратной мордочкой, да, с треугольными ушками такой. Он, когда приходишь домой, он бежит навстречу, и у него прям это его шерстка на мордочке приподнимается, он улыбается. Вот. Чудесный был пес, очень добрый, очень ласковый. Он, каждый раз, когда я плакала, он подходил, так наклонял свою голову, так на меня смотрел удивлённо и приходил меня облизывать и утешать. Вот. Так что, когда мне нужно вот просто утешение, чистое, безусловное принятие, просто чтобы вот кто-то посидел у меня на коленках, пока я плачу, это вот мой внутренний пес. Когда мне нужно, чтобы кто-то, опять же, там постоял за меня, и яростное сострадание включите. У меня есть Зена, королева воинов, которая там стоит такая: если что, ты скажи, я как бы не постесняюсь. Вот, поэтому Зену я включаю, когда вот как раз особенно лютая самокритика нападает на меня, и я знаю, что я Зену сейчас отправлю, она всех на место поставит. Когда у меня бывает вот такое особенно тяготящее отвращение к телу, к своему, но поскольку я исхожу из идеи о том, что нужен все-таки взгляд кого-то другого, который меня увидит красивой, у меня есть внутренний Эван Макгрегор, и он улыбается. Он мне помогает, когда он смотрит, говорит: детка, ты такая прекрасная. И улыбается, у него эти вот морщинки и складочки на лице. Я думаю, ну, если ты так говоришь, то ладно. Еще на случай, если я запутываюсь в своих мыслях и там что-нибудь руминирую, или там какой-нибудь начинаю плодить какие-нибудь сложные теории, ну, поскольку у меня есть все-таки обсессивно-компульсивные черты, у меня мышление бывает такое несколько ригидное. В эти моменты я включаю кунг-фу деда. У меня есть кунг-фу дед, который такой сидит, значит, на лавке, толстый такой, мощный. Он кунг-фу знает, если что. И он такой: Даша, мы с тобой все знаем, правда ведь? Давай, мудрость подключаем. Где там твоя мудрость? И он сейчас все объяснит. Вот. Но он, если что, тоже надает, он как бы не слабак. Вот. Но он дед, и в этом смысле он безопасная для меня мужская фигура, которая не представляет никакой сексуальной угрозы, что для меня тоже, к сожалению, актуально. Поэтому он дед. Но зато он прям свой такой кунг-фу дед. Вот, так что у меня целая команда поддержки на все случаи жизни. Я, чтобы про них не забывать, я их для себя рисую иногда, чтобы можно было на картинку посмотреть, вспомнить. И это спасает. Самое сложное — это про них вспомнить, конечно, в тот момент, когда уже критик нападает, вспомнить, что они вообще-то у меня есть. Но когда удается про них вспомнить, они правда работают. Такой, когда ты про пёсика говорила, как Патронус, да, который придет в трудную минуту, и он приходит. Слушай, Даша, мне тоже такое надо.
Я с тобой поделюсь своим Эваном Макгрегором. Ты не против, если ты будешь у него не одна? О, пожалуйста, в этом большой плюс воображения. Он может делиться бесконечно много раз. Я ему свой живот покажу. Что? А я, когда Даша начала говорить, я прям подумала, да, это про меня, потому что мне вообще очень сложно дается навык самосострадания. Я бы сказала, что он у меня близится к нулю использования этого навыка. И вот как раз Даша, когда рассказывала, да, про вот этот треугольник сострадать другим, сострадать себе, вот мне гораздо проще сострадать другим, и мне кажется, что через вот этот навык сострадания я научаюсь сострадать себе, вот, но для меня это как будто очень сильно про эмпатию. Вот мне сильно помогает эмпатия, и в полной мере наша любимая фраза «никто не один». Она для меня очень целительная, и, наверное, это то, что мне очень сильно запало в сердце, когда Катя мне первый раз рассказывала про фест, и когда услышала эту фразу, у меня как будто внутри что-то починилось, потому что я подумала, вау, это так сильно про людей и про тот принцип, по которому я живу, что вокруг меня есть люди. И вот если говорить про то, что мне помогает, то это определенно точно связь с другими людьми, и она проявляется в разном. Да? У меня есть очень-очень много этой такой поддержки и противостояния критику в дружбе, и это тоже через какие-то разговоры, через про то, что можно поделиться чем-то и услышать, что со мной все окей, какую-то валидацию получить, поддержку, нормализацию, что все нормально, все с тобой в порядке. И, наверное, это понятно, что большая часть — это вот какие-то мои дружеские отношения. Я тут с Дашей согласна, что для меня дружеские отношения дают мне гораздо больше вот этой вот поддержки, какое-то принятие, нежели чем романтические отношения. Еще и это тоже связано с людьми, запрос на поддержку. У меня есть вообще такая суперсила, я умею просить поддержку, и это необычайно, я не знаю, как я этому научилась, но вот как-то научилась, и очень всем рекомендую, потому что когда, например, сейчас какой-то простой бытовой пример приведу, я выкладываю какой-то очень важный пост, и мне тяжело, и вот мой критик там херачит меня этим током, я вполне себе могу написать, подругам чаще всего пишу, и говорю, слушай, вот мне очень важно сейчас какую-то поддержку от тебя получить. Можешь написать там какой-нибудь комментарий мне под этим постом. И это очень сильно помогает. И мне кажется, мы часто забываем, что поддержка — это не то, что приходит само по себе, а это то, что еще и можно попросить. И еще вот мне кажется очень важным, что мы имеем право нашим, особенно близким людям, говорить: слушай, знаешь, мне сейчас вообще критика не нужна. Мне нужно, чтобы ты сказал мне или там сказала, что я вообще молодец, самая лучшая, я вообще сейчас совсем справлюсь. Короче, проговаривать, что нам от людей надо, тоже очень полезный навык в этом смысле. И, наверное, то, что мне очень сильнее всего помогает, это моя любовь к такой публичной уязвимости. И это тоже про людей. Потому что когда я рассказываю публично о каких-то сложных штуках, делюсь какими-то своими сложными чувствами, сложным опытом каким-то, я тоже из этого получаю очень много поддержки, вот как раз того сострадания. И это мне помогает переосмыслить очень много вещей. Плюс ко всему дает возможность принять какую-то инаковость, что ли, потому что не было еще ни разу ситуации, когда я чем-то поделилась, и никто не написал мне: слушай, у меня так же. Вот всегда находится хотя бы один человек, который говорит: блин, у меня так же, и это вот про никто не один. И для меня в этом смысле еще очень много поддержки я черпаю в публичных людях, которые готовы делиться этой уязвимостью. Тут, конечно, мой любимый Ваня Нойз, который признан агентом. Для меня он вообще пример публичной рефлексии, публичной уязвимости. Он много об этом говорит. И его эта фраза, да, что... Помните, как его спрашивают? Свою эмоциональность и гиперэмпатичность, да? И он говорит: я вообще считаю, что это моя суперсила. И вот я тоже благодаря таким примерам начала считать, что это тоже моя суперсила, моя какая-то чувствительность, эмоциональность. Вот. И такие люди, как он, как Стромае, мой любимый, обожаемый, который тоже очень много публично рефлексирует, говорит о чем-то сильно личном. Вот. И прям помню момент, когда я летела в самолете, смотрела фильм про Маржелу, который Мартан Маржела, который вообще всю свою жизнь думал, что он какой-то не такой, с ним что-то не так. И я прям осознала, что да черт возьми, со мной тоже что-то не так, я тоже какая-то не такая, но в этом такая моя сила, в этой моей инаковости, в том, что я не от мира сего, вот, и поэтому таких людей, там, мой любимый Жан-Поль Готье, которого я обожаю, просто люди, которые не от мира сего,
Вот я себя, благодаря им, я признала, что это классно, что я не от мира сего. Вот. Так что у меня как-то вот все очень-очень про людей, и в этом как будто бы даже нет моих каких-то мыслей, это все через вот рефлексия через других людей. Так интересно, Наташ, я откликнусь, продолжу. А для меня очень освобождающей, наоборот, оказалась, знаешь, такая идея про обычность. Про мою обычность в плане, какого-то освобождения, что я могу не стараться свернуться в бараний рог, я могу просто быть обычной. Вот. Еще подумала, что мне очень помогли навыки самосострадания. Я подумала, я думаю, что для меня очень работали всякие телесные штуки, в CFT есть вот эта рука поддержки, вот какие-то через тело. Я думаю, как я нахожу успокоение, часто тоже в прикосновениях. И вот мой партнер, мой муж, мы очень давно вместе, и он прикосновением мне дает гораздо больше вот этого ощущения принятия, спокойствия. Вот он меня обнял, и мне становится спокойно. Иногда разговорами он, наоборот, все портит. Как я тебя понимаю. Да, сейчас можно я просто это с подкастом связано, это так смешно. Мы записали с Наташей первый выпуск подкаста, выложили его, я очень волновалась, я очень переживала, что звук у меня хреновый. Наташа уже более опытная, у нее звук хороший, я всех подвела. У меня вот это частая история, я всех подвела. И я такая: Андрей, да, такой звук получился, и как-то вообще тяжело дается. И Андрей такой меня обнимает, и я чувствую, как вот просто меня отпускает, а дальше он говорит: может, это не твое. Это так. Да, я такая: что? Говорит: не во всем же у тебя должно хорошо получаться. Может быть, просто подкастинг, может быть, это просто не твое. Я такая: Андрей, включи моего мужа, выключи Надежду Стрелец. Это какой-то, мне кажется, универсальный навык, который спасает отношения, научить мужей молча обнимать своих жен. Все, больше ничего не надо. Да, потому что у него, вот когда он обнимает, я чувствую прям вот с начала отношений, он как какой-то радиатор. Мне сразу становится тепло, хорошо, все. Вот, на самом деле, в вербальной поддержке Андрей тоже часто меня может хорошо поддержать, но случаются и вот такие проколы. И просто зная его, мне стало так смешно. Я говорю: Андрей, ты сейчас поддержал, да? Ты сейчас меня поддержал. Вот. Еще я, кстати, иногда представляю своего схемотерапевта, потому что я работаю в подходе схемотерапии, моя терапевтка тоже схемотерапевтка. Там такая позиция терапевта, как ограниченное родительство. Я, правда, когда к ней прихожу, у меня есть ощущение, что меня взяли на ручки, что я могу расслабиться, почувствовать себя безопасно, и это тоже поддерживает. Но я, конечно же, плюсую к людям. И сейчас думала, что очень повезло с семьей. Мой опыт в семье разный, но у меня супер поддерживающая мама. Мама, которая просто реально фанат своих детей. Она верит в нас так, что просто сметет все. И это, правда, очень поддерживает. И, я знаю, что есть и моя внутренняя команда поддержки, хотя я ее расширю. Да простит меня Андрей, но Макгрегор в команде. Вот, но есть и внешняя команда поддержки, и это тоже много дает. Да, и про дружбу, конечно, тоже плюсую. А можно я минутку рекламы здесь вставлю по поводу навыков самосострадания? Мы с коллегой Настасьей Крысько, мы с ней выпускали несколько лет назад карточки самодоброты. Ой, и мы наконец-то классные. Дозрели до того, чтобы сделать второй тираж. Он будет совсем другой по оформлению. Там суть карточек та же, но совершенно новый дизайн. Там колода устроена так, что она поделена на 3 части: доброта к себе, доброта к другим и доброта от других. И на каждой карточке какое-то задание, которое позволяет именно этот поток сострадания развивать. Так что это тоже способ бороться с внутренним критиком, развивать самодоброту. Так что карточки, может быть, кому-то тоже в этом пригодятся. У нас был очень трогательный момент. Я когда получила первый тираж из типографии, я, привожу на дачу как раз к своей семье эти карточки и показываю: смотрите, какая у нас штука, карточки вышли. Все таки: это Даша, ее психология,
ну ладно, показывай, что там у тебя за карточки. И мы устроили посиделки. Был мой сын, племянник, мама, сестра и я. Сидели в кружочек и достали рандомную карточку, а там было задание: попросите близких людей назвать вам 3 качества, которые им в вас нравятся. И мы все по очереди друг другу называли по 3 качества, которые нам нравятся друг в друге. Это было так трогательно. Никогда в жизни бы такое само собой бы не получилось, что все сидят и просто друг другу рассказывают 3 качества, которые им нравятся. А тут получилось благодаря карточкам такой, правда, создать трогательный, трепетный момент в семье, немножко сблизиться. Так что бывает полезно иметь такую подсказочку под рукой. Информацию, как их приобрести, ищите в описании. Я хочу такую, я хочу в команде так поделать. Если мы когда-то вообще все вместе соберемся. Когда-нибудь. Вот, да. Наташ, если бы я тебе говорила, я бы обязательно сказала про твою яркость. Мне это безумно нравится. То, за что критик гнобит, это настолько любят люди, которые тебя любят. Спасибо большое, Даша, тебе за такой теплый, очень объемный разговор. Мне кажется, мы сегодня затронули темы, которые для меня, например, даже неожиданностью стали, которые я не ожидала, что мы затронем. Спасибо тебе большое за эту беседу. Спасибо всем, кто слушает наши выпуски. Слушайте и другие наши выпуски. Ставьте нам звездочки, ставьте сердечки, оставляйте отзывы, пишите обратную связь. И помните, что мы здесь, чтобы напомнить себе и вам, что никто не один.